Шановне панство, доброго дня. Сьогодні у нас перший виїзд. На вулиці сонечко, красота. Зараз, короче, будемо витягувати Воронова. Вот она лялька, короче. Сейчас пылючку поздуваем компрессором. Помоем, протрем. Выхлоп так себе, короче. Хотелось бы побасовитей. Ну, один котел. Еще. Да я уже цацки всякие лепил. Это, короче, с обычной трубы, с канализационной. На заклепках там все дебело и серьезно. Там перчатки и дождевик. Кофры пришлось, короче, усиливать, потому что кофры изначально были полным говном. Пришлось, короче, колхозить кофры и лепить вот такую херню. А еще вообще нормально. Меня радует. Ну вот. Так намного веселей. Лапуля, короче, готова. Сейчас поехаем. Надо вытягивать пани Наталью с хаты. И будем ехать. Так, сейчас мы еще, короче, Наталье Юлиановне шлемик почистим. У меня то самодельный. Это, короче, кевларовый тактический шлем. Вон там даже зеленая эта хрень с него осталась. Я в Питере купил на Юноне. Блядь, че за 800 рублей, че за 500 рублей. Ну, короче, вообще ни о чем. Зашиповал, покрасил. Ну, короче, хуйня делов. Там, блядь, этим, блядь, эпоксидкой все усилил. Короче, пиде. А эту шлему мы сейчас подшаманим. Наталя Юліанівна, вас тільки за смертю посилати. Так, Сергій. Так, все, тримай. Тобі хелму давай напяливай. Не все так быстро. Давай. Надевай супер шлему. Чекай, я ще не весь антураж наділа. Ще ж перчати надо. Ну все, давай. Напялюй перчатки, короче. Напялюй шлему. І поїхали. Вже хочеться. Їдемо. Так прекращай виступити. Наталя Юліанівна в шлемі. Все, переприкалуйся. Да. Все, держи, давай. Давай. Держи, сейчас я. Так, тепер моя очередь, да? Давай, мій кошельок. Рідікюль мій сюди. На базу. Сейчас я жорстко всядусь. І все буде файно. Да, під звук болгарки. Так романтично, під звук болгарки, чи що він нам пиляє. Ой, чекай, якось треба відійти, щоб тебе повністю всього зафотати. Ну що, смотрюся? Та вообще, the best of the best. Of the best of the best of the best. Ну що, поїхали, да? Угу, да. Я А подожди. потеплее. Да ну по-любому, сейчас будет ветер. Вырубай, как там она вырубает? Ви всілися, Наталя Юліанівна? Ой, блядь. Так, все? Ага. Все. Давай, тримай. Давай. Боже, а як же ж за тебе тримати? Зубами. Зубами? Як романтично. Ой. Звісно, оператор з мене не дуже. Ну нічого, пойдет. Треба було тобі ноги закинути на плечі. Так було б. Тут люки вообще, блядь, Ну зато горка устойчивость. Аэродинамика. Сейчас подожди, блин, мого шлема. А, шлем шумит. Не люблю такое, Тебе не...
глянь, коллеги в шлемах, а? На две руки. Сейчас перекину. Ой, господи. Замерзла? Что? Рука замерзла. Да не устала. Ай. Украина, блин, что ты? Да уж. Будемо кататися по Польщі, буде якось повеселіше. Ну, посмотрим. Тримай наших. Підтримай наших і Ну, кстати, один все, дорогие. Сука, Короче, потом а? вирішимо. На поле. Ой, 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 ой. Мы прямо? А, сейчас же развернемся на светофоре. Блять, отвык я, короче, от этих тормозов. Пока, короче, привыкнешь. Или первый выезд. Видишь, планета тебя, короче, поглотила полностью. Засняла?
газ, 25 секунд и попрем. Ну да. Славика кум попер на А? зеленый Ауди. Давай. Славика кум попер на зеленый Ауди. Флаг ему в руки. Ну да. Да, никаких рагулей. Мы как блондинка, помнишь, тут на этом, на перекрестке. А. С красного и поехала. А вот чё. Нахер оно надо? Я и так запрошивался. Welcome to the group. Не гуляли з тобою. Где там эта пустая школа? Я хочу голосовать. Ну глянь, плывет как хуй по стекловате, сука. Давай, чеши уже. Подожди, я уже твою спину снимаю. А? Подожди, я уже твою спину снимаю. Кстати, развернемся. Динозавр из племени Гаити. Блядь, сплошная, сука, и мусора. Ну что за беспредел? Придется разворачиваться по цивилизованному. Да, на пидстопе. Или через окошко надо было. Или, блядь, заехать с той стороны через жопу. Маневр, папа, маневр. Блядь, а там может быть закрыто, да? Поехали, короче. Надо руку переменять. Ой. Подожди, это ж 5-я школа, не 6-я. А где шестая? А я что знаю? Что ты в бомоне? Не, это шестая школа. 6-я? Точно. Ну, бля, А шестая школа здесь? Спасибо. Ага. В шестую школу. Это бомжатской тропой получается. Ну, короче, через забор мы перелазить не будем. Бля. Что-то я сегодня проябую, блядь. Че, ну, как бы, пешком ты можешь Смотри. зайти. А, мы сюда с дугами не проедем. Сука. Ну, значит, пешком скажи, мать твою. Сделаем этапа без дороги. Сука, еще через эти долбаные рельсы еще так переехать, чтобы себе ебло не раскрошить. Что-то тут какой-то движухи не видно. Походу никак я туда не заеду. Сейчас я все стану здесь, короче, Давай, скажу. я тебя подожду. Добро. Запрыгивай. Поди, исполни свой... Как там? Я слазю. Давай. Ой. Так, все, папа Ж. Тримай камеру. Что, поехали, все? Наши фанаты! У нас свой фан-клуб свой, так что все нормально. Все, пока-пока.
Кого? На Голгофу поїхали. Нахера? Ну покажемо людям нашу Я достопримечательність. рабу я не дал ту Голгофу. Ну надо завод. Вот и не культура. Ну ладно, чуть-чуть покажу. Еще одна церквушка. В общем, короче, для всех бажаючих. Мутник как були О, родной завод. это про Були да, висок. Прометей, якийсь картоломний посіб. В общем, да, огонь. Он уже кого-то не все положня. Это у нас Що там, перші коментарі без матюков на каналі. так. Сьогодні ти культурний, ти сьогодні з дамою, тому, якщо ти хочеш матюкати, кажи я враг. Я понял. Щоб нам доцю заставити сьогодні проголосувати, а, пані Наталя? Що? Доцю б заставити проголосувати. В Києві? Ну Вона ж не да. брала з собою ніяких документів, щоб вона там вчилася. А без паспорта она как-то может тусоваться. Вона знайшла паспорт. Віджала місних хуліганів. Ну ж тут прописано, тут прописано. Она, блин, ветром, короче, все захерачит. Она будет, короче, этим, как его, Хотів дивитися фільм. музнёй заваливать все кино. Надо буде це без звука. А? Без звука буде звук. Знову злодій. Це реклама? Чего? Кажу, знову злодій на полі.
А, Реклама? да, если бы. Сука, по сторонам такой смотрел, рагу упорылись, сука, чешет по хую, блядь. Понажираются твари, блядь. А? Вітрюган, напевно, що Ну віддавати. да. Ну нічого. Якось воно буде. Пиздец, у нас они дороги, блядь. Как раз для мотоцикла. Ой, фух. Нарешті ми вдома. Все, Тримай. давай. Опа. Все, вот такие покатухи. Да, держу. Еще перчатусы потеплее надену. Потому что как-то вообще не камильфо, короче. Вообще никак. Все это, блядь, звенеть сейчас будет, конечно. Ну что поделаешь. Так. Вон наш Днепр. Широченный, короче, огроменный. Плотина с той стороны тоже Днепр. Так, ладно. Ехаем дальше.
Хотел когда-то перчатки покрасить черный цвет. Получились зеленые. Так, ладно. Я тут выбрал антураж повеселее чуть-чуть. Хочу рассказать за сам мотоцикл. Ну что, мотоцикл Viper V250C. Довольно-таки неплохая китайская подделка. Вилка он шикарная, короче, он такой диаметр трубы. Огонь. Выбирал, короче, самый простой. Один цилиндр, короче, никаких геморроев. Все попроще. Рама прикольная. Рама скрученная на болтах. Я такого еще нигде не видел. Вот. А так, вроде все так капитально сделано, короче. Удобно, комфортно. Ну, прикольный агрегат. Все это ж металл, короче. Пластик, крыло огромное, толстое, не прогибается. Нормалек. Топливо, тахометр, спидометр. Короче, в огнях агрегат. Короче, я тащусь. Он наш Днепропетровская, как она называется, Днепродзержинское водохранилище. Короче, как-то вот так вот смотрится. О, я поворот не выключил. Ну, как-то так. Отдых. Вот еще наша речка Днепр, короче. Вон плотина. Вон остров Зеленый. А вон наша, короче, достопримечательность. Экологическая катастрофа наша. Вон 3 доменных пищи коптит. Как там наш, короче, начальник в Москве говорил, гудит как улей родной завод. А нам-то хули, ебись он в рот. Ладно, короче, поехали домой. Хватит на сегодня. Все. В принципе, всем удачи, всем пока. Как у нас говорят, катайтеся и не ломайтеся. Все, Манюня, вези домой.